Привет. Что, еще колодца, да? Что? Еще колодца. Что, что? Полоски ты спрашиваешь? Какие полоски? Колодца, ма. Колодца, какие полоски? Где ухо? Вот все. Ухо. А ушко вот тут. Вот тут Ох, у, кор... у, этой коробочки. Не оно. Ладно. Ну, а что ты не одеваешь? Да, ну, нема там его, в пакете. Як нема? В пакете Надя завернула ось. В нема. в пакете. Тут нема. Вот в пакете. А тут, вот оце... это. В пакете. Ну, да, воно. Тебе надо воно? А что, выкидать? Что выкидать? Ну, хай лежит. Надя, по приїде будуть обставлять. Викидати? сразу таке? Я тебе показала, що будеш їхати. А те дві корзини. Що мені не висилали. Дві корзини. Вона волі Олі хоче віддати. От то, що на балконі. Хорошо. Понял. Хорошо. Ой, набуть. Ну, надо есть уже второй раз колодца. Я не знаю, время сколько. Ну уже? Ну давай. Пол второго. О, конечно. Ну я тебе позже колу. я в 10 приехал, а не в 9. Давай. Я же в 10 приехал, а не в 9. А сколько было утром? 10. Ага. Бо я и не знаю. Я начала я шукар, проспал. Ту палочку не мог, А ты ее оставил в глюкометре, не вытащил. Ну Понял, вот так было она тут. Ну и что? Не, вот не могу, Так красиво, оказывается, пел. Я и сам не знал. Пел красиво у Гарика. Ой. Она, казалось, готовила таблетки на... Сразу и на четверг на всякий случай. Я утром выпила пять штук, а там маленький пакетик все есть, может там две штуки на, на обед. утро, на вечер, или на обед. Не, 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 не получилось. О. Все равно ты хорошо за раз. Коли ж, вона є часто й густо два рази, а то й три. Ну Може не так нажимає, може не так не боком, як ти казав. Шесть і 4. І, і так само, так? Шесть і 4. А, 6,4, я думала, 10 і 4. Ну, ніч... Нічого, що поїла, то я нічого не перекусила, то погоду п'ю. Я ще ні разу не їв. Тен вогні, як на і намисто, розвіли надні праду мріяти жити на крилах надії. Ти забрав полосочку. Викинув, ага. Да. Як тебе не любити? Я сейчас покажу. Мама сегодня мне заявила тебе. Мне кажется, что ты от нас отдаляешься. Отдаляешься. А, кажется. Ой. Итак, почему я Андрей, ты в эфире. Таким Итак, а где же я видел? через в Инстаграме, через в ТикТоке репост делал. Это Лидочка. Я люблю Лиду. Умничка просто. Домашняя камбуча. Домашняя камбуча, ребят. Это Лида делает. Молодец. Скины. Сторисы интересные. У Любого, да. У спасибо, конечно, я огромное. Я каждый раз все вспоминаю. Спасибо кстати, женщина недавно звонила с Киева. Онлайн ты сколько? От сторисы. А Даня, любовь на магии, негатива, привлечение, удачи, успеха, денежные Я скоро буду перед праздником. Вот, спасибо, что вы не отказали мне помощи. Звонять в другой стране. Спасибо, я не представляю. Вот ну так, ну, честно после вот ваших стараний и трудов, вот как бы у меня в жизни, честно, все прекрасно. Иногда настолько прекрасно, что я просто там еду куда-то и думаю, это ну, правда ли это? Правда ли? Ну, вот настолько все прекрасно. Это кто-то благодарит. Я не знаю, что вы там Часто. сделали. Ну, честно. Не, не знаю, знаю, что вы там сделали. просто иногда я думаю, что за что? Ну тут отзывы. А, просто на глазах. Вот. Она реально крутая. Хочу поблагодарить вот, то есть тоже. Олеся никогда не пристала благодарить Да, мы с ней тоже. Часто я от Киева еду, это на что-то делает. В общем, вот ее страничка, ребята, кому надо. Олеся Ангелова. Я ссылку оставлю в этом под, под видео оставлю ссылку. Часто мы с ней на связи, постоянно переписываемся, созваниваемся редко, но мы скоро, кстати, должны с ней увидеться вживую. Второй раз. Может, ты покушаешь сама? Да поим бы голодная собака. Хорошо. И, и поистине поесть да, не смог с утра уехать. это не ровно. ешь, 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 чувств... ешь, надо шкалоть инсулин тебе, ешь это. Мы же на Переписываемся часто с ними. Тоже женщина в вот, Киевской области мне позвонила, говорила спасибо, говорит, обратились тоже за помощью. Я говорю, ну так работа, ну, ну, значит, ну, в это хорошо. Да, мне нравится да, то, что она делает. Вот, то, туда... что Вы, она говорила, ваще. все. Так и, Ой, так. так и происходило. Как греется, сам был как Сейчас надо 8 единиц набрать. 7, 8. Так. Очень удобно. Удобно, но она не может даже этим делать. Надя поехала за котом. Я пока сам. Давай куда? В живот? Чипит живот? Руку, Давай. давай. Ну давай, сейчас подожди. Ну только я сразу ты покушаешь. Может, Ешь потом, ради Бога. Потом она вколыш. Не-не, потом уколыш. А нет, ну если пять подумаю, подожду. Я тебе грею, потом я сама себе нагрею, мне только, чтобы таблетки были, и все. Ну всё, видите, был. А тут на голову так, что я не могу, иду на лестнице, держаться за поручни, вообще. Привет. Все, колу нажал. Очень она хорошо много людей благодарит, и Наде благодарили. Там и Светы кто-то на работе у куриной мамы обращался тоже. И... и... я от себя могу сказать, что мне нравится. Один, да, и ложи в ручку. кстати, хочу там кое по -то чем тоже обратиться. По здоровью у меня давление в последнее время что-то. Вчера мерю 127 на 93. Я тоже хочу с этим, чтобы она поработала. И скоро мы, ну, перед праздником там церковь. Я их не знаю, это О, ліся, мам, насыпай собі собі що так, Я собі. Не надо мені насыпать руками. Нет. Я Соб... не Собі насыпай, я собі насыплю. Мені руками насыпать не надо. Нет, мам. Не надо, мам, пожалуйста, я насыплю. Ну, насыпай, я буду ставить. Собі сама насыпай, грій. Море, хорошо. Це мені. бери, насипай. Руками насыпать да. не надо. Тягать не мне не надо. На тебе ложку. Насыпай. И вот сюда добавишь. Капуста трошка, все одно мясо. Ну, вот, с Киева выезжаем, она там Мельчик говорит, все. Когда выезжаешь, все. Когда приедешь, сразу напиши. Так. Когда выезжаешь, напиши. Везде. Это Очень это благодарен. Ну, Много ситуаций было. Про я и не могу даже рассказать. Ну, да и не надо. И она мне сама все говорила, сама меньше рассказывай, что мы делаем. И за маму, когда болела, тоже ругала страшно языком ляпов. Ну, слава богу, она как сказала, что у меня вообще был страх, что ее не возьмут на операцию. Она говорит, я сделаю, все будет хорошо, все возьмут, согласятся, пройдет. Все. А, я же хотел песню, блядь. Отвлекся и все. Хотел же песню показать. Ну, вот ты я первый раз с уже. Полторого. Сейчас. Ай, где же песня? Что, спасибо тебе, Лесенька, еще раз за все-все-все. Да, ну там, это не а, Меняется все просто на глазах. Вот. Будешь сейчас. смотреть меня постоянно и всегда. Это Лида. Невыносимо смотреть тебя. Я ну, точку люблю очень. Обожаю. Лиду. Она сейчас в Грузии, я так понял. Красотка. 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 С мужем просто. И так почему репост я? Репост сделала. Да, что оно есть. Я делал репост. Так, да что репост? Как же найти Эм я к тебе не любит? Я к тебе на ты так красиво, и я сам. Ну, а Гарика на день рождения. Чушь, где оно Я хотел поставить. Ой. Как ты бы не любите? Гарик. Гарик. Кэрри. Кэрри. Как ты приехал? Вот не могу найти. Сделав репуст, да, вот это, вот, кстати, репуст. Хм. Че не тут? Че, че черт тебе? Где... вам поставить песню? Ой, ой, ой. Нема, ребята, не могу это. Да. Сейчас, тут ну, вам показать? Ну кто бачив? Уже с другого аккаунта делал.

Красиво. Столики какие-то век. Марина пишет. 19 Девятнадцатый век. Как красиво. Сверху мрамор, как твой камин. Ух ты. Марина, спасибо. Интересно, только куда пил ставить. Красивый. Кстати, батча, да мне скинули люди. Маринин. Комментарий про друзей маминых. Потому что я думаю, что там не весь шов. Мам, что шо ты над подмышками, над этим? Убирай. главное, все стояло на собе. я бачу. Что ты там собе накладал? Я сейчас пробираю холодильник. Все, надо мне уже по торговле Сейчас, что я грею тебе? Капуста, мясо. Уже волос на тарелке. Где волос? Ай, кипяток. Вот ты, что ты творишь, мама? Что ты творишь? Шо творишь? Господи, хотела... Господи помилуй, соби хотела. соби Уже волос на тарелке, Горячий. уже справилась. волос на тарелке, уже уже де, справ... де. Уже убрал я, ДД. Думаешь, я оставлю? ДД. Уже волос на тарелке, уже скорей. Лизаешь. Я говорю, грей себе. Не надо меня греть и лазить в тарелке. Я що, сліпий по-твоєму? Де там? Так. Сідай їж. Ти їж то тобі. Борщ. Мені Горь. борщ не надо. Борщ горький. Я борщ не хочу. Чого? Борщ вкусный сама варила. Тут і м'ясо, тут усе. Мам. Парчик тобі не хочеш горький. Русский язык поймёшь? А сюда не надо ни не кетчупа, ничего. Ничего мне не надо. Горчица. Не хочешь? Mm. Ну, бери хлеб ушел. Не хочу я хлеб. Лоха. Я на диете. Плохо. Так, сейчас сюда положу. Mm. стандартная микроволновка грея. Приятного.